кабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы, а все время лето, мы бы не знали кутерьмы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз к нам через ухабы, лед на речке бы не замерз, кабы, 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 лед на речке бы не замерз. Дождь на Ниве, да. Что делал? Что он сделал? Теперь вытаскивать. Второй уже может преподавать философию. Я узнал, что в российской деревне нет такого понятия, как биотуалет. Там есть понятие биополе. Я узнал, что алкоголь не помогает найти ответ, но помогает забыть вопрос. И что если в понедельник утром голова не болит, значит это вторник. А выйду из себя, дам куража, так точно ночь. Чем мне тебе помочь, если твой сын как дочь? И до утра скакать, пока мотор не дернет. Мне не впадло высказать за всю краткость сестру таланта. Ты бы зажила мин пожитки, откинув на лапу. Да, и ваши бланты, детский сад, вам бы фартовой карты. Все погоды смазать двиги так, что просто мокли телки. Все подарки выгрести в лопаты для снега с под елки. Ну а хули нам таким. У тебя же нету ран. Это мы так на вокзал едем, да? Опять. Ты не повар, но придет так куда ты будет черт держала. Убывать на случай без глаза. Ошибки не стоит, пьяный лес братских рук. Саженной бане рисованный дерзкий фрукт. Спокойно стяжканный плод. Шаришь? Нет. И богом таких вот клич про счастье. Да, смерть, лишь гроб красный. Да хуй. Держитесь.
Тормози! Есть контакт! Есть контакт! Это стоило ждать! Алло, вас лечили или что? Сейчас. Пидорас ебаный, блядь, придурок конченый. Извините. Блюдо.